И всем привет, ребята, с вами я, Мэнчик 404, и сегодня мы будем играть в приваточку под названием Stand Wazy. Кстати, приваточка имбовая, всем советую, прикольная. Тут даже рынок рабочий, сейчас я на него зайду. Так, ждем. Вот, тут рынок вообще рабочий, все нормально. Все работает. Я могу зайти даже в магазин. И, кстати, я играю вот с этой акцией. Очень прикольно. Давайте-ка не будем томить, а сразу же пойдем в игру. Я убавлю звук, потому что, ну, там какие-то звуки непонятные, там стрельба, вот это все. Ну что ж. Так, за кого бы зайти, я зайду за террористов. Возьму калашик и гранаточки. И успех. Надеюсь, меня будет хорошо слышно. Тут, кстати, даже есть на смоук. Есть это как его. Как он на смоук, что у нас есть, блин. Скин, во. Все, вспомнил. В спину. Но это уже победа будет. Прямо 100 пудов. Так, начинаем нашу каточку на дигле. Так, погнали. Блин, ну нас двое, а он один, это как-то, ну, неинтересно. Неинтересно играть. Ой, блин, палец скрипит. Так. И где же он? Чего? Сейчас кто-нибудь прикол, понял? Я ничего не понял, конечно. Ну ладно, сейчас еще один раунд попробуем взять. На. О, теперь нас двое, а их трое. Го пишет. Ну, не знаю, не знаю. Обманы. Кстати, ребят, сори, то, что так долго не было видео. Потому что школа, и уже летом будут видео, наверное, постоянно. Но это, я вам ничего не обещаю, это может быть уже. Потому что будет лето, да, но я могу уехать куда-нибудь. Так что не факт. Не факт. Но всегда факт остается фактом. Ой, блин, ну балкон, чел, давай. Супер меткий, точно гольд. Там что, челу, вообще что ли пофиг, то что по нему там стреляют? Вообще по барабану. Зачем он зажимет, я не понимаю. Ага, ну хотя пачку поставил, хоть что-то. Блин, ну что же он сейчас даст? Не, ну это уже мы забрали раунд, да. Ну-ка. Да. Что такое взрыв, блин? Фиолетовый весь. Стоп. 3698. А это звездный игрок. То есть это я, по-вашему,
Хоть бомба и была у меня, но... Фак. Чувствую, кто-то здесь еще будет. Ага, ну видел. Чё? Нифига, что он дал, конечно. Хорош. Так, чтобы... Ну, я гранатки закуплю, конечно, по фулу и Юсп. Блин, ну Юсп, конечно, имбовый, Найк. Ой. Ну, их пока же добиваем, но это нормально. А, не умеют. Ладно. Нам бомбу надо искать. На, с разворота, что я дал просто. Ну, красиво, будет красиво. Ну, челик такой же. Нет, не убил, да? Тогда ВХшку. Тоже не убил? Я вам просто выше по нему попадал там или нет? Домой. Просто домой. Так, ну я на первом месте, в принципе. Можно А пойти. Погнали-ка на А, ребят. А, ну вся тема за мной. Понимаю. Не факт, что сейчас мы затащим. Буду тут чекать. Да. Блин, ну я понимаю, но это стендвейзи. А, пожалуйста, взорвись. Не, она не взорвется, ее уже радиффьюзили. Наверное. Вот такие вот звуки там. Поэтому я играю без звука. Ну, в принципе, 3-4 счет. А, 2-4. Я могу взять авик, поиграть с него, попробовать хотя бы раунд. Ну, блин. А, можно сказать, с помощью моей помощи, потому что он наследник. Что тут я двоих последних не вижу вообще. Что как-то страшно. Ну все, да. Да, домой. Так. Сейчас вот так будет. Чтобы не в тыках, в принципе. А почему у меня пальцы скрипит, а? Я не понимаю. Еще один тут где-то должен быть, но я его не вижу. Ребят, помогите мне, пожалуйста, забить, кстати, 70 подписчиков.
И на 70 подписчиков я устрою стрим. Кто хочет стрим, 70 подписчиков добиваем, ребята, и стрим будет. Блин, где? Я не хочу терять свой авик. Лучше убегу. Стрельба была. Может ли противник? Да нет. Так, 6-2 уже. Уже 6-2. Пчела такой же наш, нифига. Давайте-ка вот так вот что. Не мастер, если что, по скидкам, так что. У меня, конечно, улетел вопрос. Ну их двое. 2 на 3 поиграем. В принципе, ничего не страшного не случится. Ой. Что? 86. 86, да. Давай, скамбак. Блин. Ладно, не расстраиваемся. Есть еще время поиграть. Давайте-ка возьмем М4, что ли. Я даже не знаю. Просто что мне взять. Мне надо ничего только 3 кило. Надо это исправлять. Минус. Что здесь один, что будет? Ну пока вроде никого нет. Добро. Ну все, да, это победа. Фух, это победа. Ну что ж, ребята, я с вами прощаюсь. Всем удачи и всем пока.